Ну, вначале обидно. Невозможно. Нижнюю губу прикусил. Бери. Посмотри на кадык. Что, задыхаться начнешь? Что? Знакомый так башкой что-нибудь истериками. Руси, блядь, дай нам поспать, пожалуйста, нас, а? Сука, надо смотреть, ну, похуй, блядь. Он разговаривал, а помнишь, блядь? Есть, блядь, у меня. О, ебать, он проснулся. Вот он, Ну, чувак, хорош храпеть, ебаный в рот. Руся, не храпи такой большой, ладно?